Всем привет, друзья! Помните, в прошлом видео мы вытащили втулки на крышку коробки передач с пальца МТЗ с военной техники. Итак, когда ко мне попали эти втулки в руки, мне не понравилась твердость металла. Сейчас объясню почему. Итак, вот эти втулочки. Почему мне не понравилась твердость металла на этих втулках? Потому что когда я взял обычный рашпиль, начал по металлу скребсти, он очень царапывался в металл. Мне пришло решение взять эти втулочки подкалить. Взял, подкалил, потом обратно взял наш рашпиль и попробовал по металлу провести. Рашпиль в металл не входит, он просто по нему скользит. Потом еще съездил с крестным к токарю еще раз. Сделали нам еще запасной палец. Сделали его с хорошей углеродистой стали, с монтировки. Приварили еще колечко сюда сверху. И чтобы легче было его потом доставать. Также этот тоже палец закалил. И также само проверил рашпилем. Вот мы сделали ремкомплект на нашу сцепку. Втулочки на крышку коробки передач. Потом, когда они тут выйдут из строя, мы их с вами поменяем. Также видите, тут же приварили тоже колечко на этот палец, на наш, чтобы тоже было легче доставать потом его. А еще сейчас вам расскажу, что произошло, пока меня не было. Помните вот этот вот краник Т-150, который я оставил на мой мотоблок? Он не тек, но немного подкапывал. Сейчас покажу, как я решил эту проблему. Разбирается он у нас, вот вытаскивается шплинтик. Шплинтик вытащили. Потом идет шайбочка, пружинка, еще одна шайбочка и шток. Почему этот кран подтекал? Потому что на заводе, когда его собирают, его никто не притирает. Итак, что я сделал? Я пошел, взял классическую притирочную пасту для клапанов. Намазал вот сюда вот на шток. Сюда вот на шток. Засунул и притирал как клапан. Тер. Вот так вот. Тер. Потом вытащил. Я тер до того, чтобы по всему штоку образовался единый цвет. Когда образуется единый цвет, промываете шток внутри, все. И он уже у вас не будет протекать. И собираете его потом, как его и разобрали. Я думаю, я притер его, собрал, все, он не пропускает. Скоро буду ставить обратно на мотоблок. А на этом все. Кому было интересно это видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Дальше будет только интереснее. До скорых встреч!